Да, да. Байрам, у меня в действительности боль и горе таджикского народа. Я хочу это все перевести на русский язык очень коротко и ясно. Это обращение ко всем тем государствам, которые дают деньги в Таджикистан как самой беднейшей стране мира. Вы, государственные деятели, те, которые якобы помогаете таджикскому народу, это все катастрофически является только в карман этого Эмомали Шариповича Рахмонова, так называемого президента Таджикистана, всей его коррумпированной, мафиозной, преступной, организованной преступной группировки и всем те, которые работают в правоохранительных, правоприменительных органах. Народу ничего не достается. Вы спросите, 99% народа Таджикистана даже в самых отдаленных кишлаках, не говоря уже о районах, не говоря об областях, не говоря уже о больших городах, люди нищенствуют, бедствуют. Любой человек, который взрослый, который хочет в действительности заботиться о своей семье, о своем государстве, у него в мозгах нету ничего, кроме слез, кроме обиды, кроме трагедии, несчастья своего народа, своей семьи. Он думает завтра где? 15-20 сомони заработать, купить лепешку, купить первое необходимое. И то он это не зарабатывает. Поэтому более 3 миллионов граждан Таджикистана находятся в Российской Федерации. Вот здесь я хочу затронуть еще одну очень важную вещь. Несколько дней тому подряд передавали, что избили, значит, работники правоохранительных органов, ограбили нашего брата, который постоянно выступает с призывами о том, что Эмомали Шарипович Рахмонов должен уйти в отставку, Бахадура. Что я хочу сказать? Вот к вам обращаюсь, уважаемый Шавкат Мухаммади. Если возможность будет, отдельно сделайте с ним передачу, только через вас я буду говорить. Дело в том, что сейчас фашистующие, неофашисты, неонационалисты и самые грязное, самое страшное, что посольство Таджикистана в России, в городе Москве, ежемесячно платит $100 000 вот этим подонкам, работникам правоохранительных структур, для того, чтобы вот так обесценивали, вот так унижали, вот так мучили таджикских трудовых мигрантов. Немножко от темы я не ухожу. Почему? Потому что это тоже тема очень важная для всех нас, которые находятся и в Таджикистане, за пределами Таджикистана, и в России, и везде. Точно надо знать, в каких органах работал Бахадур, является ли он офицером запаса, в каком он звании, получает ли пенсию, чем занимается в Ленинграде, в Ленинградской области, на момент задержания, с кем был он, в каком состоянии был, выпивший, трезвый, кто с ним был. Вот именно фамилия, имя, отчество тех людей, которые увезли его, которые избивали его, которые держали его как гражданина Российской Федерации. Почему? Потому что в действительности сейчас идет огромная вражда. Враждебные действия со стороны определенных структур, которых кормит таджикские, вот именно семья первого лица Таджикистана, для того, чтобы создавать вот это, как говорится, вражду между таджиками и между местным населением России. Почему? Потому что в органах правоприменительных и правоохранительных органах России тоже имеются фашистующие, бесчеловечные
деятели, которых действительно надо выкорчевывать и передать их списки именно кому? Именно Путину отдать. Следственный комитет передать. На самом высшем уровне решить. Раз президент Таджикистана до такой степени обесценил жизнь таджикского трудового мигранта, даже гражданина России из Таджикистана, надо выступить в его защиту. Вот я не отклонилась от темы. Далее. Таджикский народ, таджикские граждане приведены вот в таком катастрофическое, плачевное состояние нищеты. В Таджикистане нету трудовых мест для их работы, нету достойной заработной платы. Тысячами, миллионами люди уезжают профессиональные, имеющие высшее образование. Только выгодно это кому? Этому фашисту, этому Эмомали Шариповичу Рахмону и всей его коррумпированной, созданной государственной системой, организованной преступной группировки, всей его семьи, всех его зятьев, всех его дочерей и всех его окружений. И те министры, которые не имеют совести, которые поддакивают ему. Единственное спасение – это Эмомали Шарипович Рахмонов должен брать пример с кого? Спокойного первого секретаря Таджикской ССР Расулова. Почему? Потому что куда бы ни приезжал Расулов, Габор Расулович, он приходил туда со своим чаем, со своим едой, проводил мероприятия в разных регионах Таджикистана, не был обязан никому. И он честно работал. В Таджикистане должен быть такой президент, как Ахмадинеджад, президент Ирана, который 8 лет служил своему народу и сейчас служит. Если Эмомали Шарипович Рахмонов не вор, если он не боится своих граждан, почему он пешком не ходит? Почему он содержит на деньги трудовых мигрантов, на деньги бюджета 3000 иностранных граждан, как своих телохранителей, дармоедов, рекетов, бандитов, которые в любое время выполняют его указания, выкрадывают любого гражданина Таджикистана из Таджикистана и за пределами Таджикистана уничтожать. Вот какой президент должен быть. Он должен, любой президент любой страны, это слуга народа. Он государственный деятель, он исполняет обязанности. А в Таджикистане конституция самая хорошая, 1994 года. Но надо обязательно заставить, вот именно заставить, свергнуть эту власть. Он никогда добровольно не уйдет. Он до последнего гражданина Таджикистана будет уничтожать, порабощать. Он что сделал за 30 лет? Полностью превратил в безграмотность население Таджикистана. Как можно, что студенты находятся далеко за границей, посылают огромные деньги и получают эти несчастные бумаги, что они закончили институты, университеты. Никакой профессии у них нет. О каком развитии государства может быть речь? Все, что было в Таджикистане, разграблено, уничтожено. Все находится где? У президента и его окружения. Все эти деньги, все эти богатства и недр, и все, что были заводы, фабрики. Нету другого выхода, как чтобы мировое сообщество привлекло к военному трибуналу этого самозахватчика, эту систему коррумпированную, профессиональных убийц Эмомали Шариповича Рахмонова со всей его окружающей средой. За геноцид коренного таджикского населения более 1,5 миллиона человек. Он сам признается, что 150 тысяч человек уничтожено. А теперь что он хочет?
Он в действительности хочет поработить полностью Горно-Бадахшанскую автономную область, повторить свой как опыт отношению в 92 году, как он сотни тысяч людей гнал через Пянджу в речку. Этого он хочет, у него никогда не получится. Далее. Почему? Потому что мы все должны быть вместе. Мы должны все одинаково думать. Мы не те, которые обманывают весь мир. Извините, паразитируют на теле всех государств мира, которые дают подачки Таджикистану. Даже 1% народу не достается ни от гуманитарной помощи, ни от этих денег, которые он миллиардами зарабатывает. Это идет в его карман, идет в карман его бандитов. Этим Сохибовым самый интересный пример. Пример того, что убили этого Гульбедина покойного. Он дает нам пример о том, что вот он дает нам пример. Значит, можно 7 пуль в любое тело гражданина Таджикистана без суда и следствия стрелять. Вот пускай он на 1 минуту Эмомали Шарипович Рахмонов представить себе, что с 7 пулевыми ранениями, как он стрелял в те места этому Гульбедину и другому, который находился там рядом с ним. 2 покойника было. Вот пускай он представит на 1 минуту, что перед Касри Миллат в городе Душанбе 7 пулевыми ранениями точно в те места, которые стреляли по его указке, все его дочки находятся, все его зятья находятся, все его таких расстрелянных внучки, внуки и его зятья, и особенно братья Сохибовы. На минутку, пускай он это представит. И это обязательно будет, потому что больше терпеть этого нельзя. Он дает прямой пример нам, что без суда и следствия можно уничтожать. Он просто издевается над народом. А если народ поднимется и повторит то, что повторил сам Эмомали Шарипович Рахмонов, кто давал указание на расстрел? Кто сейчас людей пугает, что кто собирался на митинг? Почему сейчас их пугают? Почему сейчас над ними издеваются? Почему сейчас они себя оправдывают? Почему мы, народ, не можем все объединиться от стара до млада, со всех регионов, подняться, свой голос показать мировому сообществу о том, что дальнейшее такое управление в лице президента Таджикистана, всей его коррумпированной, фашистующей, организованной преступности системы правления государства не может существовать. Он должен немедленно уйти в отставку. Мы должны его заставить, чтобы он ушел в отставку. Неужели среди 10 миллионов граждан Таджикистана, по статистике его, нет людей, у которых мозги на месте, у которых душа, разум болеет за таджикский народ, за его процветание, за его образование, за его будущее? До каких пор он будет людей пугать событиями 90-х годов, 97-го года? Он принимал участие в этих расстрелах, в этих уничтожениях, в этом массовом геноциде. Он руководил всеми этими мероприятиями. Почему он до сих пор президент Таджикистана? Вот какой вопрос надо поднимать. Катастрофически бедственное состояние всего таджикского народа. Нету рабочих мест, он никогда не может обеспечить рабочими местами, достойной заработной платой. Даже 1% населения Таджикистана, за исключением тех подканимов. Каждый ребенок, каждый взрослый, каждый простой человек в каждом кишлаке, в каждом районе, в каждой области знает, что
каждый кусок земли, каждое дерево, каждый камень, земля с его богатствами, недрами, к какому члену семьи Эмомали Шарифовича Рахмона относится? Почему они все молчат? Потому что они боятся, что их уничтожат так же, как Гурбедина уничтожили, так же, как других уничтожили.